мы встречаемся с представителями разных профессий и говорим э, о том, что это за профессия, какие обязанности в ней есть, почему это важно и я вот всегда пропагандирую, чтобы дети смотрели э, вообще все выпуски, да, потому что э, Никогда не знаешь, какая профессия или знания о ней тебе может пригодиться. Казалось бы, зачем мне знать про профессию врача? да, Но в какой-то момент, ну, так как у нас сейчас девочки, да, ну вот мы становимся мамами, и эти знания могут пригодиться ну, по-материнским каким-то. Да? Либо ты делаешь э, там какую-то маркетинговую компанию, ты выдающийся маркетолог, и у тебя большие заказы, и к тебе обращается клиника частная, у которой есть финансовые возможности сделать э, хорошую компанию, и тебе нужно понимать специфику этой профессии для того, чтобы предложить качественный продукт для них. Да, и что мне... вы можете с своей стороны предложить? Мне кажется, что этот проект вообще очень важен, потому что я, наверное, со стороны когда-то тоже была подростком, и я понимаю, что не всегда ты понимаешь в конце 9-11 класса, что тебе интересно, потому что зачастую о любой профессии мы знаем из каких-то видео, из того, что нам рассказывают люди. Есть у меня как у врача такая... У нас как у врачей такого понятия как династия, да, то есть ребенок в врачебной семье, вот ничего вроде бы как другого. И здесь очень много поломанных судеб, потому что совершенно это не значит. Но вроде бы ты так знаешь много об этой профессии. Родители говорят, мы тебе поможем. Это так прекрасно. И когда человек живет в этой профессией, совершенно не значит, что его ребенок тоже будет жить этой профессией, И сейчас здорово, что можно просто задать вопросы, спросить, а как оно на самом деле.